Представьте, муж с серьезным лицом требует от жены готовить шикарный стол к юбилею свекрови. Но никто не ожидал, что именно теща даст ответ, который перевернет весь праздник и оставит семью в шоке. Канцелярская кнопка «Досмотрите историю до конца», там будет развязка, о которой вы даже не догадываетесь. Анна стояла у плиты, устало мешая кастрюлю с борщом. Муж, Сергей, сидел на диване и, не отрываясь от телефона, вдруг сказал: «Слышишь, ты должна все приготовить к маминому юбилею. Стол должен ломиться». Анна вздохнула. Уже неделю она одна тянула все дела: работа, дети, дом. А теперь еще и юбилей свекрови. «Может, мы закажем кейтеринг?» — осторожно предложила она. «У меня на работе завал». Но Сергей резко отрезал. «Какая доставка? Ты же женщина, твоя обязанность — готовить. Мама должна гордиться мной, а не смеяться, что у меня жена ленивая». Анна почувствовала, как в груди закипает обида. Она молчала, но в душе было тяжело. В этот момент в квартиру зашла ее мама, теща Сергея, Надежда Петровна. Она принесла внучке торт и случайно услышала последние слова зятя. Она поставила коробку на стол, посмотрела прямо в глаза Сергею и холодно произнесла: «Интересно, а кто тогда должен гордиться моей дочерью? Муж, который сидит в телефоне и не помогает, или тот, кто вечно требует, но ничего не делает сам?» Сергей замер, даже телефон отложил. Надежда Петровна сделала паузу и добавила: «Если хочешь банкет, готовь вместе с ней. Иначе будешь сам сидеть на строгой диете». В комнате повисла тишина. Анна впервые за долгое время почувствовала, что кто-то встал на ее сторону. Сергей недовольно скривился. «Да что вы такое говорите, Надежда Петровна? Это же юбилей моей матери, я просто хочу, чтобы все было достойно». Надежда Петровна усмехнулась. «Достойно. Значит, достойно. Это когда моя дочь работает с утра до ночи, а потом ночами готовит, пока ты лежишь и листаешь новости?» Анна стояла молча, но в душе благодарила маму за такие слова. Она боялась конфликтов и обычно терпела, но сейчас ее поддержали. «Но ведь это праздник». Не сдавался Сергей. «Именно», — резко ответила теща. «И праздник должен быть не только у твоей матери, но и у моей дочери. Ты когда последний раз сам готовил для нее? Или хотя бы сказал спасибо?» Сергей опустил глаза. Ему стало неловко, но признать это он не мог. Юбилей свекрови приближался. Анна решила не спорить и все равно начала готовить, но теперь мама была рядом, помогала ей. Однако Надежда Петровна не забывала подкалывать Сергея. «Сережа, нарежь овощи», — вдруг сказала она. «Хочешь, чтобы все было красиво? Вставай, помогай». Сергей, ворча, взял нож. Для него это было непривычно, но под строгим взглядом тещи он не мог отказаться. Анна с улыбкой наблюдала за этой сценой. Впервые за долгое время она чувствовала, что не одна в этой борьбе. Когда все было готово, Надежда Петровна села рядом с дочерью и шепотом сказала: «Запомни, доченька, настоящая семья строится на уважении. И если он не научится уважать тебя, тогда никакие праздники не спасут этот брак». Настал день юбилея. Стол действительно ломился от угощений, но половина блюд была приготовлена Сергеем по настоянию тещи. Свекровь, ничего не подозревая, села во главе стола и похвалила сына. «Ах, Сережа, какой у тебя дом, какая жена!» Но Надежда Петровна улыбнулась и громко сказала: «Да, только вот половину блюд твой сын сам готовил. Теперь ты можешь гордиться им по-настоящему». Все засмеялись, а Сергей покраснел. Он понял, что спорить бессмысленно. Вечером, когда гости разошлись, он подошел к Анне и тихо сказал: «Прости. Я и правда переборщил. Спасибо, что терпишь меня». Анна улыбнулась, впервые за долгое время чувствуя, что ее услышали. А Надежда Петровна, уходя домой, бросила через плечо:
Запомни, Сережа, еще раз решишь командовать, сядешь на диету. А дочь моя не твоя прислуга, а твоя семья. Друзья. Если вам понравился этот рассказ, подпишитесь на канал прямо сейчас, поставьте лайк, знак одобрения и напишите свое мнение в комментариях выноска реплики. Ваша поддержка вдохновляет нас создавать еще больше историй. Колокольчик не забудьте включить уведомления.